Сегодня мы чествуем наших дорогих медалистов. Эти прекрасные молодые люди, интеллектуальное будущее нашей страны. Их целеустремленность и трудолюбие принесли уже первые плоды. Так пусть эти качества навсегда останутся с ними и помогут им достичь более высоких целей. Сердечно поздравляю. Дорогие выпускники! Вы стали совсем взрослыми. Школа для вас сегодня уже история. 11-летняя история маленьких побед и поражений. И как любую историю, надо помнить и уважать. Мы хотим пожелать вам успехов в жизни. Успешный человек ⁇ это настойчивый человек, который знает, чего хочет и всегда добивается. Успешный человек – это человек, который в состоянии помочь себе, своей семье и обязательно кому-то еще, кто в этой помощи нуждается. Будьте успешными людьми, творите свою личную историю успеха. Идите по жизни красиво, не держите ни на кого зла и оставляйте после себя по возможности только хорошее воспоминание. Дорогие выпускники, поздравляю вас с закончением школы. И божаю вам цікавого, насыщенного и яскравого життя, а також задоволения на весь из Все Все наикращего. Дорогие выпускники, поздравляю вас с окончанием 11 класса. Желаю вам успешного в ЗНО и поступить именно туда, куда вы хотите, чтобы жизнь вас складывала счастливо и все задуманное в вашем сфере. Дорогие выпускники! Поздравляю вас с успешным завершением еще одного жизненного рубежа. Сегодня перед вами открыли двери в большой мир взрослой жизни. Пусть все ваши начинания заканчиваются успехом. Желаю вам исполнения всех ваших заветных мечт. Достигайте всех ваших поставленных целей. Идите вперед по жизни смело и не бойтесь. Сегодня вам чуть-чуть тревожно, сегодня радостно чуть-чуть. И вас понять, конечно, можно, ведь перед вами новый путь. Он ждет, зовет, страшит немножко, манят великие дела. Но пусть запомнится дорожка, что в школу каждый день вела. Люба донечка, витаем у тебя с успешным закинчением школы и утриманием средней освяти. Бажаем, чтобы все наступные этапы твоего жизненного шляху далала так само бездоганно. И тогда все двери перед Отпускники. Желаю вам верно выбрать свой жизненный путь, в жизни заниматься любимым делом и обязательно быть счастливым.